На прошло 4, 5, 6, 7, машина пропустила. Утра. Не уходи никогда, тебя так долго ждали. Лето идет к нам. ребята, здравствуйте. Мы приглашаем вас подойти сюда к нам поближе к сцене для участия в очень интересном мероприятии, которое мы игрушку. И вот чтобы не бояться огня, читаю правила противопожарной безопасности. Дорогие ребята, в города Луганска произошел 21 пожар, в результате которого погибло 6 человек. Задумайтесь над этими цифрами. Огонь это стихия, которая тяжело управлять. Наша акция сегодняшняя, предупредить, спасти, помочь, является пропагандой в сфере деятельности МЧС и гостехноген безопасности. Как вы думаете, ребята, какие самые распространенные причины пожаров могут быть? Своими переборами. Итак, давайте подведем при курении. В основном в нетрезвом состоянии Обратите внимание ваших родителей И будете там разводить костры Правильно? Обязательно обращайте внимание родителей Так, да, девчонки Выходите в стороны Это ваша команда? Три задания. Давайте ее в команде ваших соперников. Они угадывают. И Готовы, ребята, да? Я буду. Пожалуйста. То задание, которое им необходимо выполнить.

Ваш вариант ответа. Если горит бензин, чем его нужно кушать? Нет, неправильно. Вот уже пенообразовательный. Мы с вами... Находимся на конкурсе, на конкурсе пожарных спасателей. Итак, все довольны, все получили подарки, но у нас впереди еще курс. Третья школа. Становитесь возле боевой одежды. Одежда у нас там начинается пожар. Люди, 3-4. Начали. Помогите! Сгорел уже дом, совсем сгорел. О, все, успели наши юные пожарные, потому что они сегодня работали, они знают теоретически, а теперь и практически, как им справиться с огнем. Молодцы! Четыре молодцы! И последнее задание, то, на котором мы сейчас с вами находимся, да? По какому же номеру мы вызываем пожарную помощь? Я, наверное, думаю, что это была как бы подсказка нашим малышам, и они, наверное, должны успешно справиться с этим код. Подняли ответ. Все, готовы? Туда, туда, Саня, отойди. На землю души. Мы сегодня нарисовали технику пожарной безопасности. Нельзя оставлять в лесу пожар не без присморта, как не варить суп без без родителей. А что тебе больше понравилось сегодня? Ну, подарки, когда мы становились. Смотри, как пожар тушили. Мороженое, да? Ну мороженое, да. А что было сложно? Вопросы какие-то были сложные или вообще что было интересного? Да, все интересно. А тебе понравилось? Ну да. А что тебе понравилось? Мне понравилось, как тушили, ну, вот так вот наверх, на деревья. Понравилось все. Первый класс Б. Первый класс Б, хочешь школу? Третья. Третий, а ваша фамилия? А Сапунов Назар. Колесник Вероника. А кто-нибудь еще есть хочет рассказать, а, что понравилось? Да. Мне все понравилось. Я, можно я Мне давай? понравилось, как туши, как тушили домик и как тушили. Посмотри на меня. И, и как тушили. Костер. Э... И как тушили костер и как вверх там били воду. Давай, давай. Мне все. Не очень-очень все понравилось. Лера, а мне понравилось, как когда нам такая... раздавали подарки. Ну, Еще вы... мне понравилось, как так тушили я... огонь. Дружил, когда... Мне понравилось, когда там тушили домик. Там. а потом мне понравилось, как мы все рисовали. А что ты рисовала? Я рисовала дерево, которое горит в лесу. В, в пожарную. Молодец, по какому номеру знаешь? А? По какому номеру Сто 101. Молодец. Как, зовут как тебя зовут? Алена. Алена. Сегодня в парке 1 мая проводилась ежегодная акция за победы вратовать до допомог... Были приглашены участники из школ, садиков, присутствовало очень много детей. Проводились всевозможные конкурсы, загадки и так далее на противопожарную тематику. Были приглашены также представители подразделения МЧС, где они показали свой уровень, свое мастерство, притушение и просто профилактическая подача воды, что было очень интересно нашим детям посмотреть на все это дело. По результатам всей этой программы масштабной были подарены всевозможные разные игрушечки, мороженое и так далее, и тому подобное. Все, что было на радость детям. Лично мое мнение, акция прошла очень удачно, всем было интересно, на очень хорошем уровне.